И вот такая. Следующая остановка Есина. Легенькие. Возьмите в руку сами. Осторожно, двери закрываются. Мини-компакт автоматически. Это подолжен в Германии растет совместно. Открывайте, посмотрите, только руку сверху немножечко, чтобы лицо не мягкое. Это автоматически. Дальше на кнопку нажимаем, закрывается. Это автоматически. Есть вот такие чуть подешевле, но это уже механически. Такие вот эти механические. Это тоже зонтик, механический, 700 рублей. Ну, почти. Да. Этот руками открывается, руками закрывается. Поэтому он дешевле платит. А этот автоматически. 4 сложения. А? Знаете, я сейчас хотел поговорить о том, что пошел. То, что здесь есть. И все то, что дубовое крепкое. И обычно вот так сворачивается. Сказать, что если он даже вывернут и руками какую-нибудь, как я, не сломает, если я не Есина. Следующая остановка Фрязево. если смотрите, как обычно такие по 800 рублей. Если вы еще вывернут, это к чему вот этого фантазма? Это что показывает? Вот он 800 рублей. То есть потому что здесь еще. Здесь еще поехали. Чуть весь. Если не просто изворачивать, я упор делаю, что без каркаса. Даже их изворачивать, просто на раз. Знаете, что ремонтировать сейчас бесполезно, потому что, ну, поэтому либо купили, либо он работает, либо он вообще не. Так что, не, я вам ничего не говорю, да. То, что у меня есть, как там, что почем, а вы что решаете сами. Есть еще за 300 рублей купить. На больничный. Да, одноразовый, потому что я знаю. Так что вот такие, смотрите, я еще раз покажу. Вот это. А почему разница сразу? Вот это 1200, а вот это 1500. Вы возьмите в руку. Да, и материал, вот легче.